Каждый возраст у ребенка, он чем-то особенный, характерный. И, как правило, детки после двух лет, они уже э, становятся очень требовательными, очень э, упрямыми и иногда даже слишком угу. настойчивыми. У вас бывает такое, что ребенок хочет от вас чего-то, ну вот прямо сейчас, вот сию минуту? Да, это каждый день такое. Ну вот, а вот например. Bruno... Папа руль и все, покрутить руль вот ему нужно. В машине, машине руль покрутить, вот и все, это самое первое. Папа за рулем, а ребенок требует: папа, mm -hmm. дай мне покрутить <rows> руль. Что вы делаете в этом случае? Как ну, вы общаетесь с сыном? Ну я ему говорю, я обещаю ему, что когда только появится свободная минута, мы пойдем и покрутим руль. И он сразу успокаивается. Ну, он ждет, если даже я ухожу куда-то или на работу, или по делам, он ждет, и пока этого не наступит этот момент. То есть ему достаточно папиного обещания? Да, да. ну как здорово. А бывает такое, что обещание э, не убеждает ребенка. Может, в каких-то других случаях он продолжает настаивать? Да, не всегда я согласен, потому что он бывает, этого хочет прямо сейчас, но прямо не всегда сейчас. это получается. И приходится тогда уже маму звать. А вы бы хотели, чтобы в таких ситуациях... Ну, например, не нужно было бы, прибегать к помощи, к поддержке. Да, конечно, жизни, хотелось, чтобы вы сами знали, хотелось как бы разве. даже маму куда-то отправить, пусть отдыхает, mm -hmm. а я как сам с ребенком все бы хотелось бы и готовить, mm -hmm. и гулять с ним. Мы будем сейчас вот немножечко в этой теме про детские там капризы, про непослушание. Mm -hmm. У вас это только на старте, в самом начале, well, <laughs> потому да. что, как правило, пик это 3-4 года Мы только познаем. Да. да. У вас бывало такое, что в магазине, например, ребенок что-то срочно захотел? Бывало неделю уже назад такое mm -hmm. было. Вот я хочу конфету и все. И я... как это выглядело? это выглядело так, что я говорю, ты только не говори маме, я тебе чуть-чуть конфеты даю, mm -hmm. а ты только маме не скажи, mm -hmm. да и все. Mm -hmm. То есть Милан на своего мы добился. Да. Для детей от двух до пяти лет, ну пять, наверное, это уже так это более старшие дети. Ну до четырех лет считается, что это ну почти нормально, mm -hmm. когда ребенок капризничает и требует своего. И на самом деле это классно. Ну он в принципе учится для этого детства есть. Да, он учится настаивать, он учится отстаивать свою точку зрения и отстаивать свое пожелание на данную... Самое работу. главное, что подавлять это нельзя. Mm -hmm. Точно подавлять нельзя, я с вами согласна, но э, здесь есть другая крайность. Когда Какая? родители э, уходят от этого конфликта с ребенком, потому что на самом деле это конфликт, вы не всегда можете позволить ребенку то, что он хочет. Да? То есть пол конфеткой не всегда получается ограничиться, ну, конечно, да, да. И здесь нужно так договориться с ребенком, чтобы, с одной стороны, он не был обижен на вас и понимал, что даже если он не получит желаемое, он все равно любим. То есть вы отказываете ребенку в чем-то, но не отказываетесь от ребенка в этом случае. Ну, конечно. Когда ребенок себя ведет... Ну, Как иногда родители говорят, неадекватно с их точки да, зрения, да. а с точки зрения ребенка даже очень адекватно, потому что ему в эту секунду, в эту минуту чего-то нужно, что-то нужно свое, свое доказать или добиться. В таком случае это может быть либо протест против чего-то, либо ну, такая манипуляция для того, чтобы да. получить желаемое. Самая большая ошибка в этом случае, когда родители начинают паниковать. И тогда они начинают допускать ошибки свои собственные. Паниковать Главное ошибка... или самая большая, мне кажется, это физическую силу применять. Да, конечно. Но это тоже чаще от незнания, как по-другому поступить. Физическое наказание в этом случае точно не решает никаких проблем, и ни в коем случае к нему прибегать нельзя. Но и прибегать к другим способам, допустим, подкупа ребенка. Вот ты успокойся, я тебе за это сейчас что-то там предложу. Да, да. Да? Поэтому вообще лучше всего предупредить такую истерику. То есть вот такое правило. Да? Когда вы понимаете, что что-то назревает, нужно предупредить. Как предупредить? Это, в первую очередь, мне кажется, успокоить нужно ребенка и, Точно, обе и да. объяснить ему, что М -м. это там можно, это нельзя, и уже какие-то искать в голове выходы, а так, что сразу с чего-то с горячей mm -hmm. делать, мне кажется, тоже неправильно. Mm -hmm. Ну, Богдан здесь бывает не всегда получается договориться, потому что ребенок в эмоциях, их договоренность no, да, может там не всегда. Ну да, там бывает слышать. тяжело, конечно, с да. этим. Есть еще один выход из ситуации. Какой это? Отвлечь, перевести стрелки, что-то такое ребенку показать, сказать. Что-то такое сделать, ну, щелчок такой для угу. него, чтобы... И, а дети, они очень быстро переключаются. Смотри, птичка там или еще что-то. Э, ну или что-то, ну. да. Или э, что-то сказать ребенку такое неожиданное. И дети удивляются поначалу, потому что они-то совсем на другое рассчитывают. Ну переключаются. Да, можно но они так переключаются. Сказать, да. и, и у вас есть время подумать дальше, потому что... Когда ребенок капризничает, договоренность в этом случае, угу. особенно 2-3 года, не работает. Да, тяжело. Да. Отвлекать э, в первую очередь. При этом, э, даже если ребенок не отвлекается, и вы можете проигнорировать эту истерику. А вы готовы игнорировать истерики ребенка? Это, ну, наверное, нет, это все-таки что твой ребенок, это и сложно. ты смотришь на это все, конечно, очень сложно за этим угу. наблюдать. И кажется, что когда любят ребенка, то не игнорируют, да, правда? Конечно. Угу. Ну, можно попробовать не ребенка игнорировать, а его истерику игнорировать. Присесть к нему, быть с ним на одном уровне, угу. наклониться. Говорить не успокойся, успокойся, а говорить, я тебя все равно люблю. А если так же самолечь на пол? Можно спровоцировать ребенка. Mm -hmm. И, кстати говоря, иногда это срабатывает как отвлечь ребенка. Если вы готовы это сделать в каком-то общественном mm -hmm. месте, ну почему бы и нет. Я думаю, что такой ход конем ребенок точно не ожидал. Mm -hmm. и истерика mm -hmm. его точно купируется в этот момент. Уже вы тогда будете вместе играть в игру. Итак, мы с вами можем, ну, как такие, знаете, э, волшебные средства, да, вот сейчас э, обозначить, как справляться с истерикой. Э, ну, в первую очередь помнить, что, что бы ребенок ни делал, я все равно его люблю. И если я э, не даю ему желание, желаемое, я ему говорю, что я его все равно люблю. Ну, конечно. И чувствую внутри себя, что если я... Не пошел на поводу у ребенка это не значит, что я его не люблю. Ну опять же, там, ты можешь это и поцеловать его и жестом как-то и сказать: а Я тебя люблю. да, да. А Это будет для него всегда приятно и он будет это чувствовать. В первую очередь, он ждет от вас понимания, а не конфету или игрушку. Так же самое, я думаю, они отца или матери мимику тоже читают по лицу. Это Конечно. дети не глупые. Они это все видят и как это все происходит? Они считывают. И паника родителей, когда родитель видит ребенка на полу с истерикой, ребенка только подпитывает. Ну, конечно. Угу.